Маршрут у нас сегодня очень интересный. Внутри очень прям такая атмосфера. Ноги сводит. Ну куда? Это Бандурина, да?
Красотень какая. Тебе нравится? Ну, нормально, И конечно. как тебе Нива? Никак. Патрик был лучше? Спина, он болит уже. Нет, Паджеро лучше. Патрика места больше. Ну, Паджеро мы еще не испытали. Да. Понятно, маски надо. Да, у меня две маски. А здесь тебе понравилось? Ну, Красиво? Так, своеобразно, прикольно, да. Такие всякие строения. Прикинь, как тут строили все это. Да. Вот тем бульдозером, который стоит, да? Он же тут давно уже. Это сейчас тут, наверное, еще дороги этой не было. Нет, так-то прикольно все. Очень живописно. Чистенько, аккуратненько все. Head in the clouds, and I'm not coming down. I used to swim, now I'm ready to sink. I wanna give you what I cannot do. Короче, идем с водопада. Песик с нами тут привязался, чей-то непонятно.
I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my head. I just need to clear my head. I've been stuck on memory. Смотри. Я Видишь? вижу, да. Вот мы сейчас направо свернем. Там не пограничная зона? Нет, пока что не. Ну, значит, поехали туда, посмотрим, что Палаточный там. лагерь, вот один есть, и второй. Надеюсь, там не будет занято. Очень красивая дорога. И лес очень красивый в сторону белых водопадов. На водопадах я уже 3-й раз. Решили не идти, ребята пошли сами без нас. Я решила немножко поснимать природу в лесу. Too much lately. I just need to clear my head. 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 I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I can't focus. Смотрите, как кукурузу делят. Покажите, что у вас там кукуруза. Смотри, пожаренную кукурузу делят вдвоем. Смотри, кукурузу делят, никак не поделят. Ну и что, вы снять не можете? Переправляемся. Вот броды уже перешли. Сапоги полные воды. Ну а что делать? Надо же за грибами идти. Вот-то так. Ага. Что, броды закончились? Водица прозрачная. Вот это мы запруду построили. Маленькие уплывают.
Вкусняшка. Вкусно? Очень. Ноги сводит. Спину лечи. Давай еще раз. Надо 3 раза. Ты куда? Ну и сейчас я тебе А что ты плыви туда? Давай еще раз. Надо 3 раза. Ты куда? Ну и сейчас я тебе А что ты плыви туда?